Позвайте, когда я надо. Нахуй ты меня. Хорошо, спасибо, я тебя тоже люблю. Тебе похуй, что я убью, а он выдержит! Это все выступления? Ужас! Холландбург, 255, каламбур Привет, я на Хорошая шутка. Я даже не знаю, сорок три, тридцать три, сорок шесть манка, про религию, ну такие себе, слабенько по-моему. знаете, что в шоке заметил? Что на объективах, которые снимал и шоу, очень размытые края. И это ужас. Если края настолько размытые. Привет, Аленочка. На краях резкости нема. Это означает, что линзы просто ужасного качества используются на профессиональных шоу. Тикток показывает, что ты не играешь на гитаре. Да, да, иногда было в жизни. Когда-то очень давно. Та не тузик, кто какие собаки бегал. привет всем 119 людям. Аленка, твои смайлики что у меня отображаются в виде хрестиков. Типа квадратик с хрестиками. Я не знаю, что ты отправила. Люди, кому интересно, что я делюсь, на Twitch три крапки. Описываю Twitch и разом смотрим. I don't те шутки. Тридцать пять пятьдесят. Пять пятьдесят. Ну шо це будет Це бы... Буде обманки. Про... Кепку. Знаю, Олег, куда все раз, раз, разошлись. Что тебе, я рад рассказать? Подписывайся, и чуть позже расскажу. А зараз у нас другая тема, стрима. Мы учимся юмору. Дивимся юморное шоу. Записываем шутки, разбираем, что у смешные. Если вам интересно, что я люблю, стрекрапки, описи на Твич. Погнали, бегом все. И не забывайте туда подписываться. Тридцать шесть, сорок пять. обманка каламбур. Это так, обманка каламбур про Мурашек Да, Кирилл сегодня ему, да. Театр драматургии человечности сокращенно дичь тридцать семь, сорок пять, шутка про театр драматургии дичь. хе э, Кашпировский пишет выраховывает установку хороший лет. Ну, такие шутка, конечно так если так глянем, как там у нас что по изображению изображение вообще супер ровы камера отрабатывает супер привет Игорь. Сто раз сказал, интернет вас портит. Фу, на водку решил тридцать семь тридцать восемь двадцать тридцать восемь двадцать шутка про интернет и это тоже обманка обманка Люди, в мене є телеграм-магазин, ссылочку Аленка Кимувати мушоп там є мой мерч, класні вещи. А ще накладки на паспорт і бобер Курва я приду. Заходьте дивіться, много інтересного все є. Тридцать восемь, пятьдесят пять, пятьдесят пять калабур, каламбур, обманка на слово давай. Хорош тридцать девять, сорок, наверное, хорошие шутки тридцать девять, сорок обманки и каламбори на и известных сных людей хорош <свес> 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 Валера, три крапки отут, опис і твіч. Заходь на Твич. Всі стріми на Твічі тепер будуть записуватися. Того не, не пропускай. Таке, в кінці шуток було. Ну, вони були, ну, ну не такі, що прям записати. Ну, в основному, це каламбури и обманки. А, то есть... А, Простые классические шутки. Что-то про мощного немає. Но ну, я вам скажу так, команды выступают те, кто использует одні каламбури. Вот команда выступала каламбур за каламбуром. Друга команда использовала какие-то одни парадоксы. Третя команда обманки вообще юмора. Спасибо Артур, Давид, напиши Дима возьми под гитару и найдешь э -э -э, кучу всего. А для чего ты снимаешь про ми-трансляции, Василь? Ну так надо. 41-40. Парадоксы И обманки Я не знаю, как это, как это описать но... Стандартно, как идут шутки То они идут одна за одной Разные по силе Одни сильнее одни слабые ну прям таких, чтобы э, зашли, супер классные, и можно было бы их где-то использовать для моего творчества, пока что нет Кислячок, иди мне закажи, и буду буду восстановить. Хорош, люди, кому хочется кислячка. Пиши три крапки. Можно в телеграмме мне записать. Я вам отправлю кислячок с их и т.д. и т.п. А кто хочет смотреть за мной юмористический шоу, заходите на твич. Три крапки там же в описи ссылочка есть. Хорош. Да, Ален, я тоже -то заметил, аппетит летом худший, меньше, если их, это все, наверное, так, это я только этим летом заметил. Хотя тем летом мы жрали как не в себе. Ирина, смотрим юмористические шоу, разбираем шутки, отвечаем на комментарии, четкие шутки смешные, рассказываем в Ютубе, рассказываем самые интересные моменты вам и отвечаю на ваши комментарии. А кто хочет девица смешное шоу разом за мной? Три крапки, опис и в твич всех добро пожаловать. Хорошая Ленка сплошного. Ирина пишешь, Дима возьми под гитару в поиску в Ютубе, и там 140 каверов для души, что хочешь. Куча, куча всего. Смотри. Хорошая Ленка, Фиолетовый суп. Это что такие, Олег? Так, надеюсь, чат не глючит. Да, у меня чат. А елки заглючил. Стоп, надо сказать. Хорош, блин. Свекольник. Не, я такого вообще не знаю. Что за свекольник? Привет, Гунар, все гуд. Надо будет маме сказать про свекольник. Доброго вечера, Валерий. Елес, Зига. Ты чё? Иди нахер. Вот так вот тебе. Чтоб не умничал. Все, люди. На этом заканчиваются трансляции на Твичу заканчивается трансляции на ютубе, у меня телефон Всем Ждет новых трансляций, которые будут в вечер, где-то там в 7-8 вечера будем говорить, возможно, почитаем книгу. В общем, всех-всех жду. Всем пока. И там, и там, и здесь. Все. Проходите в следующие трансляции.